Всем привет, продолжаем знакомиться с египетской мифологией. Шу, пустота или поднявшийся, египетское божество воздуха и солнечных лучей, сын Атума, брат и муж Тифнут. После отождествления Атума с Ра считался сыном Ра. При мироздании Шу поднял небо, Нут, от земли Геба, и поддерживал его затем простертыми руками. Когда Ра после своего царствования сел на спину небесной коровы, Шу также поддержал ее руками. Таким образом, Шу – бог воздушного пространства, озаряемого солнцем. Впоследствии он получил характер божества палящего полуденного солнца. В гимнах Шу величается как низложитель врагов света, поражающий их копьем и пламенем. Поздние мифы рассказывали о царствовании Шу на земле вместе с Тифнут после ухода Ра. Его величество Шу был превосходным царем неба, земли, преисподней, вод, ветров, наводнения, гор, моря. После многих тысячелетий он также вознесся на небо. Шу считался вторым членом великой Энеады и сопоставлялся с богом войны Анухором, то есть носителем неба. Он почитался в Тунисе, Себените, Стотом и Хансу. На стенах саркофагов нового царства обычные изображение его в тот момент, когда он разъединяет Нут и Геба, небо и землю. Пока-пока, до свидания, узнали что-то новое. Шу, египетское божество воздуха и солнечных лучей. Пока-пока, до свидания.